Дорогие друзья, на данном видео хотим продемонстрировать вам двигатель ZMZ 409 Евро-4. На шильдике указана его полная заводская маркировка 409.05.1400-500. Вот эта маркировка соответствует двигателю экологического класса Евро-4. Ну, что можно сказать? Двигатель поставляется в сборе, на поддоне. Навесное оборудование, все на нем уже установлено. Вот так вот он выглядит спереди. Здесь мы видим шкивы, натяжные ролики. Генератор стоит. Мощность генератора 80 ампер. Вот здесь видно 80 ампер. Двигатель идет, разумеется, с завода без масла. Масло в него надо будет заливать отдельно. Значит, установлен стартер мощностью 1,8 киловатта. Вот здесь вот резкость, правда, у нас хромает. В общем, 1,8 киловатта. Что хочется сказать по этому двигателю? Он укомплектован, разумеется, паспортом и сервисной книжкой с завода, как положено всем моторам, выпускаемым на Заволжском моторном заводе. Вот. Но на этом двигателе, к сожалению, почему-то с завода не установлено сцепление. Маховик есть, а диска сцепления и корзины нету. Возможно, это произошло из-за отсутствия запчастей на сборочном конвейере, но вот в таком виде он к нам поступил. Ну, страшного в этом ничего нету. Покупатель может отдельно докупить сцепление на 409 двигатель. Вот. Тем более, что сцепление, как правило, комплектуется еще к тому же и выжимным подшипником. И установить его самостоятельно. Вот. Хотим напомнить, что вилка сцепления и выжимной подшипник с завода с двигателем в комплекте не идут. Ну, вот такой вот двигатель. Спасибо за внимание.